Ребята, обалдеть. Всем здорово. Сегодня у нас, прикиньте, что ожидается. Ливни, грозы, град и местами крупный град. Это ожидается в поселке Бескомжа. Вот, вон те деревья. Смотрите, у нас идет маленький дождик, к сожалению. Блин, вот какие тучи видны. А где-то здесь светит солнышко. Вот, посмотрите, блин, какие крыши. Ну, черт, только идет дождь. Блин, капец. Что-то офигеть. Ветер начинает продувать. Это же сквозит 15-20 метров в секунду, а местами 25. В общем, у нас ожидаются ливни, грозы, град.